Вы думаете, арабский язык это тяжело? Нет. Иногда вы даже можете обойтись без слов. Показываю. Спасибо Богу. Иди сюда. В чем дело? Слушай меня. Обожди, не спеши. Не хочу. Нет. Сколько стоит? Я хочу есть. Конечно, я помогу тебе. Спасибо. Сумасшедший. Друзья. Мы друзья. Уходи. Ужас. Давай, давай. Молчи. Это ужас. Боже, волосы вырвала. Подписывайтесь, здесь все о Египте.